Слава Украине, приветствуем от Полонского Очень многие обеспокоились тем, что Путин объявил о том, что численность российско-фашистской армии будет повышена на 180 тысяч будущих двухсотых Так ли это опасно и что и как? Ну смотрите, ребята, фактически это не повышение численности действующей их армии, а ликвидация той дырки, которая той брешет которая была образована за все это время, то есть они хотят повесить армию на 180 тысяч, но учтите, что у них схлопнулось вот за два последних года более 600 тысяч чмобиков. Ну, я чмобиками называю э, всю подряд публику, которую они там э, призывали, либо контракты заключали, либо т.д. либо Потом они увеличивали численность армии, по-моему, на 300 тысяч человек. Вот сейчас на 180. Ну что там будем говорить? около 500-600 тысяч. То есть фактически все вот это вот повышение на бумаге численности армии до там сейчас полутора миллионов, это не про войну с НАТО и это не про какие-то новые дивизии, которые могут пойти в Украину, нифига подобного. Это про то, что нужно доукомплектовать разрушенные, конченые, выхолоченные, Армейские подразделения Которые есть у расистов сейчас А им действительно гоплык У них сейчас там в осталось по в некоторых ротах по 15-20 по человек Всех остальных они сами же И обнулили по своей собственной тупости Вот поэтому им вот эти 600 тысяч Каким-то образом надо допризывать Вот, вот сейчас постепенно Заключать контракты и так далее а, Еще один очень интересный момент Что поскольку они Вот таким вот образом идут То по всей видимости на крупную мобилизацию Путин не рассчитывает. Видимо, у него на это нет уже ни денег, ни ресурсов. Еще раз говорю, вот эти 180 тысяч, это просто о том, чтобы заткнуть ТРФ в существующих, в существующих, уже существующих подразделениях. Чтобы они там что-то новое... Ну, 180 тысяч это ни о чем. На таком театре военных действий и как раз хватит. И то вряд ли. К тому времени, как они их всех призовут, и пошлют э -э, на забой уже эти 180, да еще 180 тысяч прислуги Вот так вот, друзья мои. Так что на самом деле это же остатчание. И вот эти вот все, кстати, о чем и говорят, кстати, не только вот эта вот попытка повысить количество чмобиков, но и весь крик, который подняли Такаев, там другие товарищи, которые срочно говорят о том, что Россию невозможно победить, значит, с ней нужно договариваться. Ну а раз они так говорят, значит у России, у Путина дело очень-очень плохи. И победить его как раз можно.